Помашите рукой, ребята. Мы идем. Боимся ехать на автобусе, потому что страшно, что он выпадет с этой дороги. Не, наоборот, просто приятно. Да, конечно, приятно, поэтому идем гулять. 1200 метров. 1200 метров. Это, наверное, не видно будет, а может и видно. Обрыв, жуть, темнота. В общем, такое у нас путешествие. Яркие, сочные краски Абхазии, абхазская красота.